І я, Знайка, ми дуже любимо розгадувати загадки, які ви нам надсилаєте. Знайко, читай. Паличкою маше хижак пляше, нахмурить лице, лев стрибне в кільце. Він чо, регулювальник? ні це. Я знаю, я знаю. Хто ж це? Це болювальник. Який вболівальник? Царима до слова регулювальник. Ні. Це дресирувальник. А хто ж це такий? Це людина, яка дресирує тварин. А, собак. Н ні, левів, тирів та інших хижих тварин. Я вже хочу на них подивитися, а ви? Так давайте сходимо у харківський цирк. Підемо. А ось ми у цирку. Зараз я тебе познайомлю з дресирувальником живчиком. Як ти гадаєш, кого він дресирує? Я думаю, Леві. А от і не вгадала, він дресирує маленьких тварин. Я вже хочу на них подивитися. Скоріше, пішли. Итак, добрый день. Вот, мы рады видеть вас у нас в гостях в нашем большом-большом цирке. Ці дресирувальника дуже складна, але цікаво, адже дресирувальник має знайти спільну мову з кожною тваринкою і показати глядачеві, що надзвичайного вона вміє робити. Тому сьогодні ми вирішили показати вам, хто такий дресирувальник, що найскладніше, а що найцікавіше в його роботі. Почему вы стали работать в церкви? Вот, Знайка. Значит, для того, чтобы ответить на этот вопрос, вот, нужно вспомнить, наверное, то время, когда был вот таким, как ты. Вот. И мне очень нравилось э, смотреть церковные представления. Вот. И, естественно, э, просматривая э, какие-то программы, э, наверное, вот в те времена э, возникло какое-то желание. Э, как-то притронуться к этому искусству, вот и, наверное, вот стать, наверное, каким-то цирковым артистом, каким я еще не знал, вот. Ну, вот как-то вот так вот я взрослел, взрослел, э, потом как бы через э, занятия вот цирковой студии, которая была, э, первоначально э, испробовал много жанров, я пришел к каким-то выводам, что ближе всего мне э, клоунада которую я сейчас и занимаюсь вот и впоследствии впоследствии значит у меня произошла еще одна открылась как бы открылся один из талантов это э, м, общение с животными так как животных я люблю вот и мне было очень легко как бы потом э, развить в себе еще какие-то способности по э, близкому общению уже с животными и что и стало моей профессией, которая, как бы вот я и клоун, и клоун-дрессировщик, скажем, э, с мелкими животными. Вот, разными вы их увидите. Какое было животное, которое вы первое трестировали? Собачка. Это был пудель. Это был пудель Джессика. Вот, это было очень давно, вот, это была самая талантливая собачка, которая была первая наша собачка. С какими животными сложнее всего работать? Вот я скажу однозначно, со всеми. Почему? Потому что животное в первую очередь нужно понять. Если ты не понимаешь, что, как бы... Насколько сложно, настолько и просто. Если ты понимаешь, это просто, если ты не понимаешь, это сложно. Давай, забадайка, задавай свой вопросик. Почему вы стали дрессировать именно бобров? Бобров? Вот я затрудняюсь ответить тебе на этот вопрос по одной простой причине. У меня нет бобра, у меня есть барсук. И я тебе его покажу, но чуть-чуть позже. Знайомьтесь, звать его Бобр. Бобр еще не очень дорослый, но в Харьковском цирке он уже много чего научился. Клоун-ресервуарник Зивчик и маленький Бобер выполняют веселі цирковые номеры и привчають детей и взрослых, которые відвідують цирковые выставы, с повагою и любовью ставиться до тварин. А что это за колокольчики? Это музыкальные звоночки. Вот, это мы репетируем новый номер вот вот тут и звоночки и аккордеон и саратовская гармошка. вот а вот это тут у меня еще есть не готовый музыкальный инструмент инструмент я бы почему-то назвал трубан. Вот это обычные трубы канализационные из которых мы будем потом извлекать звуки. Вот это вот все. Приблизительно вот так вот, да. Надо вот. Тренироваться, чтобы научиться на них играть. Долго. <с> Долго. Нужно и нужно постоянно, постоянно репетировать. У нас не тренируются, у нас репетирует А спортсмены тренируются. А мы репетируем. И репетировать нужно постоянно. Почему? Потому что э даже неделя перерыва э руки начинают уже забывать. То есть, ты тут помнишь? Э, все, а руки ну, нужно а, вообще весь труд артиста циркового заключается в постоянных репетициях. А как на звуки реагируют животные? Вот, знайка, ка мы сейчас покажем это, сурочка, мы покажем, как мы реагируем, да? Ответь. Ответь? Мы стесняемся, но мы сейчас исполним. Вот, э, песенка называется ⁇ Меня бложка закусала ⁇ Вот так вот Испол исполняет у нас э, сура. А це ще один вихованець живчика. Цей Скунс, справжній гонщик. клоун сиривальник живчик навчив цю маленьку енергійну тваринку весело верху ганяти на машині та керувати двома хвостатими друзями. Лише погляньте, яке задоволення Скунс отримує від ігор. З іншими тваринами і дітьми. Сьогодні ми зі знайкою відкрили для вас неймовірний світ цирку, де і дресирувальник, і його колеги тварини у номерах допомагають усім нам стати добрішими, навчитися поважати один одного і жити у мирі. Мені так сподобалося цирку, а вам, хлопчики та дівчатка, сьогодні ми гарно повеселилися, правда? Так, але час прощатися. Відсилайте загадки на адресу, яку ви бачите на екрані. До, До нових зустрічей!